То, что мы видим как современное искусство, такое эпатажное, пафосное, то есть на что тыкают пальцами, оно имело свою историю, и я думаю, что проблема понимания его в том, что люди просто не знают, почему оно, то есть не знают, почему оно возникло в такой форме. Вот. И, собственно, этим циклом лекций я хотел бы немножко провести линию от того искусства, которым все восторгаются. Да, там, Репин или Карваджо. к тому искусству, которым не восторгаются, наоборот, которые не понимают. Здесь не будет никакой специальной теории, там, искусства для художников, здесь будет э, просто история искусства для обычного человека, почему ну, ответ на вопрос, почему она должна быть, почему она важна. Э, и любой может прийти задать вопрос, чтобы. Интерес к искусству проснулся вместо других интересов, которые существуют в нашем обществе, потому что все-таки искусство оно облагораживает душу, как говорил Аристотель. И такое хобби, я думаю, будет полезно с точки зрения культуры и с точки зрения развития нашего общества. 15 спраглих до навчання чекають 8 серпня о 18 в аудиторії 244 головного корпусу Криворізького технічного університету. Вхід безкоштовний.